Товарищ начальник, тащи 3 метец, фамилия Ферди Степан, а? Что он говорит, Киндер? Ну, он просит, если пошлют без хозяина. Ну, заплатим. Да, таков приказ. В Шеффилде приказ, товарищ начальник, заплатит 3 метца, фамилия Ферди Степан. Что он говорит? Он говорит, что нельзя без хозяина послать. Нельзя. Вот это что. Поэтому избежал этот Урсул. Care бежал, el nu бежал, товарищ начальник. Зău că nu бежал, я că-i nepotul meu, я că el știe, el nu бежал, товарищ начальник. Он А где он? говорит, что Урсул, его племянник, он там, часовня. Я că el știe. Где? El nepotul meu. Да, тут Я că el недалеко. știe, el nepotul meu. Așa. Сколько идти? Acolo 5 минут. Быстро. Медведь? Ваня? Ваня? Ты меня узнаешь? Это я, Баулин. Ты меня слышишь, Вань? Ваня? Ваня? Это я, Баулин. Ты что, не узнаешь? Ты меня слышишь? Вперед! Уберите это к чертовой матери! Вы что? Молчи, директор. Ай, молчи, директор. Вы ответите! Тут какая-то ошибка. Надо к Голлобову. Ты меня слышишь, Вань? Надо к Голлобову. Ты слышишь меня? Ваня, тут какая-то ошибка. Ты меня слышишь? Надо к Голлобову. Ты меня слышишь? Надо к Голлобову.